Бесхвостый кот под столом трется и трясется от холода. Бескрылая колибри ползает на брюхе, или щебет ее звучит в моем ухе. Моя рука лежит на струне, и я уже готов петь блюз трехлетнего пребывания на Цейлоне. О, петь грустную песню о доме, о маме, о друзьях, которые много курят гашиш. Я уверен, в Петербурге гладь да тишь. Завывать о суете Невского проспекта и об уродстве Банковского переулка, вспоминая все те прогулки, что делают из меня поэта. И именно поэтому я заметил тощую собаку с грустными глазами, сравнимую по старости лишь с первым колесом. Да, именно этим заинтересовался я псом. Этот блюз посвящаю лишь ему одному, а не дому и другим воспоминаниям. Я свободен, как пес, не нахожусь в изгнании, как Бродский в ссылке. Или щемит сердце синий цвет посылки. Почта России. Я открыл, развернул обертку, а там оказался барбарисок сверток. Бесхвостый кот все еще тот, и бескрылая колибри жалобно щебечет. Но когда мой род барбариску встретит, этот мир в сладости растает, все по своим местам расставив. Ведь родина, вот она, под оберткой маленькой, а не под водкой, медведем и валенком.